спонсор. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе счастья, здоровья, успехов в бизнесе. Чтобы всегда было такой же жизнерадостной. Чтобы всегда было такой же позитивной. Вот. Мы тебя очень уважаем, ценим. И идем за тобой. В одной команде будем достигать серьезных результатов. Наташечка, мы тебя поздравляем, желаем тебе, как Максим говорит, самое главное, это сейчас здоровье, а все остальное можно заработать, все остальное можно сделать, тем более вот такие трудяшки, что там тебе еще. Оставайся всегда такой же красивой, позитивной, улыбчивой, миролюбивой. Ты всегда находишь, как сгладить какие-то острые углы или, в общем, ситуацию изменить к лучшему. Поэтому мы желаем вам только всего самого хорошего, идти вперед, а мы действительно за вами. Ты сможешь добиться и будешь гордиться, поверь в себя и будь смелее. Наташа, поздравляю тебя с днем рождения. Я очень рада, что познакомилась с тобой. Ты очень добрая, интересная, отзывчивая. И мне приятно находиться и общаться с такими людьми, как ты. Оставайся всегда такой же позитивной. Радуй нас своим позитивом. Заряжаем, конечно. Мы очень благодарны тебе за все. Тебя очень сильно любим. Желаю тебе, в первую очередь, конечно же, здоровья. Исполнение всех-всех-всех твоих желаний, заветных целей, мечт, чтобы все-все у тебя получалось, и у тебя для этого все есть, в первую очередь, это твоя харизма, твой такой настрой боевой, и ты вообще в этом деле очень-очень классная, такой классный такой ключик, позитивчик, пример для подражания. Вот. Ну, естественно, чтобы все было хорошо в плане семьи, чтобы детки только радовали, муж носил на руках и почаще, несколько раз в день. Ну, это я так шучу, конечно. Вот, ну, потому что это вот наше женское бабье счастье, оно тоже имеет место быть, и без него, ну, мы не так вдохновлены на какие-то, да, подвиги, наши цели, не так получается, если у нас от этого нет. Поэтому у тебя это все есть, я очень рада за тебя. Поэтому, ну, что хочу еще сказать. Все остальное, чего сама пожелаешь себе, да, сама прекрасно знаешь, все достижимо, все в наших руках, только идти к этому. Ну, вот на год стало мудрее, это очень-очень хорошо, это большой плюс. Ну, здоровья, счастья желаю, мы тебя очень любим, пока. Одной птицей к успеху стремится, твой выбор вместе с Арифлей. Поздравляем! С днем рождения, тетя Наташа! Желаем тебе здоровья, счастья! И чтоб вы хорошо работали в Арифлейме. Чтоб мы ездили все вместе за границу, дедушки и бабушки, и внуки, да? Еще что пожелаем, Наташа? Тете Наташе. И еще пожелаю, чтобы у нее росли дети. Здоровые, да? Счастливые. И всегда, да. Наташа сияла и светила. Да. С днем рождения! Ты не бойся, ты откройся, слышишь? Дорогая Наташечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе огромного счастья, здоровья, конечно же, с нашим wellness, красоты и всегда, чтобы ты оставалась такой же молодой, с нашей суперсерии Novage, карьерного и быстрого вам роста, любви вам огромной-огромной, прибольшой-прибольшой, чтобы детки всегда вас радовали, чтобы показывали вам, что нельзя стоять на месте, что нужно двигаться всегда вперед. Ну, вы и так всегда молодцы. А ты, Наташечка, у нас самая-самая красивая, самый лучший наш директор, самый лучший наш мотиватор, самый лучший наш спонсор. И желаю тебе, чтобы всегда ты оставалась такой же красивой, жизнерадостной, позитивной, чтобы всегда двигалась только вперед, огромного и большого вам карьерного роста. Полетели! Полетели выше! Дорогая Наташенька, поздравляю тебя с днем рождения!
Не буду тебе желать ничего хорошего, только всего самого лучшего. Желаю тебе успехов в делах, здоровья всей твоей семье, глаз светящихся от счастья, сердца полного любви, новых открытий, ярких впечатлений. Пусть вся твоя жизнь будет как праздник. Желаю успеха, большого достатка, чтоб клеились деньги к рукам, да и к пяткам тоже. А главное в жизни побольше друзей и множество солнечных, радостных дней. Всего тебе самого лучшего. Очень тебя люблю. Целую, обнимаю. Ты очень душевная, классная, позитивная всегда. Просто супер-супер спонсор, супер-директор. Вот моя дочь тоже тебя поздравляет. Поднимайся, цели слышишь? Наташ, большого счастья в день рождения, улыбок, света, красоты, добра, тепла и настроения для исполнения мечты. С днем рождения! Я не верю, что ты достоин, мир наполнит красотой. Пусть в жизни будет все, что нужно. Здоровье, мир, любовь и дружба. Не отвернется пусть успех. Удача любит больше всех. Пусть счастье будет настоящим, к мечте и радости манящим. И много-много светлых лет, без боли, горести и бед. Наташа, с днем рождения!